Всем привет, меня зовут Seven. Сегодня у нас распаковка 2 посылки из Китая. Здесь у нас MP3 плеер, здесь у нас USB кабель. USB кабель, MP3 плеер, самые продаваемые продукты на Алиэкспрессе. MP3 плеер стоил где-то $2, USB кабель где-то 60-70 копеек, недорого. MP3 плеер шел где-то месяц в Португалию. И USB кабель где-то дней 25. Ну что, приступим. Откроем, наверное, USB кабель. Так. Здесь у нас наш USB. Так, такой прикольный цвет. Там нельзя там два типа такого вот цвета. Полностью червоный и желтый, так как у меня. Или же наоборот, полностью желтый и червоные такие цвета. Там уже на выбор продавца. Но мне повезло, я хотел такой. USB не очень такой большой, где-то метр, не больше метра. Такой простой USB кабель для телефона, ну, для всего. Так, значит, ой, лампа мигает. Берем эту лампу. Вот такую. Извините, кстати, есть записка. Это от продавца, типа там поставить 5 звезд и всякое такое. Ладно, не будем читать. И приступим к распаковке MP3 плеера. Блин, лампа мигает. Не знаю почему. Так. MP3 плеер. Такой самый дешевый, самый простой, самый китайский. Здесь у нас вход. Карточки не фокусируется. Ага. Так, microSD. Здесь USB кабель. Здесь on и off. Наушники вставлять. И кнопки простые. Самые дешевые такие продукты из Алиэкспресса. Они недорогие, очень продаваемые. Ну все, на этом все. Ставьте лайк. Подписывайтесь на мой канал. Я только развиваю мой канал. Я только снял 2 видео. Надеюсь, вам понравится. И пока.